Меня зовут Игорь Плюшанов. Я Валерия Райна. И мы здесь для того, чтобы пригласить вас на встречу у камина, на наш традиционный осенний праздник, посвященный годовщине Дома практик. В этом году... 2 годика? Да, в этом году нам 2 годика. 2. Это правда праздник. Да, это будет замечательный праздник, будет весело. И будут наши практики, наши с Лерой практики. Будет достаточно длинный тренинг в темноте. Будет душевная тантра. Мы поработаем с телесными блоками и зажимами. Мы поработаем со сценариями. В общем, будет вкусно. В этом году мы решили щедро поделиться тем профессиональным опытом, знаниями и нашим жизненным опытом, как женщины, как мужчины, как пары, как мамы, как папы, в общем, всем нашим опытом для того, чтобы помочь вам сделать шаг туда, куда вы хотите. Каждый из нас куда-то идет, куда-то стремится, чего-то хочет. И каждый из нас имеет право идти или не идти туда, куда он хочет. И вы имеете право идти или не идти навстречу камина. И вы имеете право участвовать или не участвовать в любой из практик. И вы имеете право жить свою жизнь так, как вам хочется. Конечно же, каждый имеет право быть счастливым или не быть им. Что значит счастье для вас? Для меня счастье – это любить, быть любимой. Это счастье свободно проявляться в этом мире с другим человеком, со многими людьми, само с собой, свободно проявляться. Ну и, конечно же, найти то место в мире, которое хочется занимать. Заниматься тем, что нравится, любить то, что нравится, и делать это с любовью. И наши практики об этом. И вы можете выбирать жить так, как вам хочется, с нами, или можете делать это без нас. В любом случае мы будем этому рады. Да. И приглашаем вас на встречу камина, на этот волшебный огонек, на этот запах березовых дров и на ту атмосферу, которая складывается вокруг огонька. Приглашаем встретиться. Встретиться здесь, на этих ступеньках. Многие, кто смотрят, узнали эти ступеньки. Сколько здесь очень забавных, смешных, грустных встреч произошло. Сколько мы здесь сидели, провожали, встречали. Любимое место в Доме практик. Приглашаем еще на одну встречу с собой, с другими, с жизнью и со своим счастьем, конечно же. До встречи у камина. Пока.